Меня зовут Касымбек Шакур Уулу. Я работаю здесь главой села. Мы живем здесь с 1982 года. Всего нас 2500 человек. Это 450 семей. Сегодня все жители деревни, включая главу сельской управы, собираются у одного из жителей поселка. В этом доме сегодня Той. Выдают замуж 24-летнюю дочь хозяина. Женщины в отдельной комнате рассматривают приданное. Традиции в большинстве семей кыргызов из Вана соблюдают очень трепетно. Кыргызы, которые из Аксу, знают все традиции и обычаи предков. Как надо проводить то и как встречать гостей и все остальное. А те, кто родился в Турции или в Пакистане, не знают этого. Они уже не считаются с нами, старшими. Они теперь живут в другой стране. У них все по-турецки. По любви, вспоминают первые переселенцы, раньше никто не женился. Все думали, как говорят старейшины, об интересах общины, и только потом о личном счастье. Кинюль выбрала мужа себе сама. Она влюбилась в своего однокурсника, Куртулуша, в медицинском университете. Он турок, оба супруга врачи. С тех пор, как кыргызы переселились в Турцию, прошло 30 лет, и пришло время для ассимиляции. В Турции очень много представителей национальных меньшинств. Все они со временем становятся турками. Кинюль Кутлу – одна из первых среди кыргызов из Вана, кто получил высшее образование. Сейчас она работает кардиологом в Стамбуле. Однако многие кыргызы, живущие в Ване, не часто решаются мигрировать в большие города. Их дети учатся в местной школе, и многие из них очень плохо знают кыргызский язык. Школьники и вообще молодежь разговаривают друг с другом по-турецки. Это беспокоит старшее поколение переселенцев, потому что они боятся. Их дети могут забыть родной язык и культуру. Лора Зайцева, Жанна Лыжу Субжан, Жибек Бегалиева. Специально для настоящего времени.